Здравствуйте, дорогие братья и сестры, дорогие подписчики, дорогие э, зрители моего канала. Вот. Кто не подписан, пожалуйста, приглашаю вас подписаться на мой видеоканал. Вот. Кто хочет, пожалуйста, пишите ваши комментарии, ставьте ваши оценки, там, как реакция. Там. Вот. Сегодня я хотел бы рассказать вам об одной картине, и не только о ней. В XIX веке был такой английский художник Уильям Хант. Он написал, правильнее сказать, картину «Ночной путник» или «Путник апокалипсиса. Светоч мира». На этой картине изображен Господь наш Иисус Христос с фонарем. Фонарь в закрытом таком сосуде, чтобы ветром не задуло. Спаситель в терновом венце в дорожной одежде. Он стоит у дверей некоего дома. Это, как вы знаете, это очень известная картина, чрезвычайно известная, потому что с нее есть много перерисовок, есть много картин на такую же тему, и оригинальная картина, она сама по себе очень-очень любопытна. Христос стоит у дверей некоего дома и стучится в эти двери. Очевидно, что под дверями подразумевается сердце человека. Он стоит у двери сердца человеческого, и он стучится в эти двери. Он не бьет в эти двери ни локтем, ни плечом, ни коленом. Он туда очень культурненько, очень нежно и очень аккуратненько стучится. У порога этого дома много бурьяна. Значит, что сказать? Значит, дверь-то не очень часто открывалась. Можно сказать, что вряд ли она открывалась. А если открывалась, то очень-очень-очень редко открывалась. Дверь закрыта, и она уже, к сожалению, заросла. Там изображен бурьян, всякие тернии. Но мы же понимаем, что под этим бурьяном, под этими терниями аллегорически подразумеваются грехи, озлобленность, невежество, неверие, различные человеческие пороки. И вот он стоит и стучит. Знаете, вот как бывает, когда стучат к вам в дверь так аккуратненько, а вы вдруг музыку слушаете, да еще и в наушниках, может быть. Вам не слышен стук. Или у вас какая-нибудь там празднество идет, там, и вам не слышно, и вот и гости, и туда, и сюда, и кто-то стучится, а не слышно. Или футбол по телевизору, ура, там, как там, или хоккей, там, типа шайбу, там, вот такое. Вот, или там гол, там, или еще что-то такое. Какое там, разве там из-за этого шума гамма что-то услышишь? А Христос стоит в двери, стучится. А Христос стоит и стучит в двери вашего сердца, а вам не слышно. А вдруг ты спишь, например, опять-таки не слышишь. Ну, мало ли ты почему не открываешь двери собственного сердца. И Ханту, автору вот этой вот картины, заметили такую интересную вещь. Мы понимаем, что это аллегорическая картина. Вот. Христос стучится в двери наших сердец. Это понятно. Все понятно. Двери заросшие, они не открываются. А вот ручки-то нет. Там снаружи ручки нет. Вы что, забыли дорисовать ручку? Ну как? Ну, у любой вот двери, какую там ни возьми, ну, если, конечно, это вот
не специально так сделано. У любой двери есть ручка и снаружи, и изнутри. На что художник сказал: у этой двери ручка только изнутри. Снаружи у дверей сердца ручки нет. Двери сердца можно открывать только изнутри. И это чрезвычайно важная вещь. Это чрезвычайно важная мысль. Человек, любой человек, маленький, большой, любой, какой бы ни был человек, он должен сам открыться Богу. Это его личное решение. Это решение той свободы воли человека, которой Господь одарил нас, и через которую Он никогда не переступит. Христос не будет насильно творить чудеса над человеком, который не открывает эту дверь ему. Христос не будет ломиться в двери его сердца внутрь к человеку, если человек этого не хочет. Человек должен открыть эти двери сам. Да, конечно, он может слышать весть о Христе, он может слышать проповеди, он может слышать песни, стихи, различные информации, которые подаются извне вовнутрь человеку. Но ответить на вот этот вот аккуратный, на этот нежный, можно сказать, даже так, стук Христа, человек должен ответить сам, трезво, понимая. И я хочу сейчас обратиться ко всем, кто понимает, что к нему в двери его сердца стучится наш Господь Иисус Христос, наш Спаситель, который умер и воскрес за нас с вами, который умер, пролил кровь, драгоценнейшую кровь пролил на кресте Голгофском. Он это сделал ради каждого из нас. Как мы помним, в Святом Писании написано: «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы каждый верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Это Евангелие от Иоанна, 3 глава, 16 стих. Поэтому, дорогие братья и сестры, дорогие друзья, я хочу просить вас, если вы услышали стук в двери вашего сердца и посмотрели в глазок и увидели там Христа, который очень нежно стучит в ваши двери, не думайте ни секунды, не думайте даже на долю секунды не размышляйте, открывать или нет. Распахивайте дверь настежь и впустите Христа, который говорит: «Се стою и стучу в двери, и кто откроет, войду к нему и стану вечерять с ним. Я с ним, а он со мной». Вечеря Христова. Что может быть прекраснее? Что может быть драгоценнее? Спаси Христос вас, дорогие мои. Будьте счастливы. Храни вас Бог.